Сразу тоже подали заявление в прокуратуру и сняли экспертизу. Рентгенолога связи с милицией. Неужели нельзя наказать за то их, за то, что они несовершеннолетнего задержали, за то, что они били его. Ну, я первый раз в такой ситуации и мне было очень страшно. В Украине нет независимой судебно-медицинской экспертизы. Будут бороться до конца, сколько хватит сил, а сил пока еще есть. Я говорю, я хочу, чтобы рука у меня работала, как она была до этого. Но вы же пришли больной. Я говорю, да, я пришел больной, но рука-то была здоровая у меня. Чтобы защитить пациента, да и врача тоже, необходима четко продуманная система информирования пациента о характере предстоящего лечения и о его возможных осложнениях. Я после этого обратился в суд Зажинского района, чтобы возместили мне моральный и материальный ущерб. Пациент пришел лечить одно заболевание, а в результате приобрел другую. Все, попала она в дом, и она пролежала больше суток. Получается, она в 9.30, и на следующий день выдавили ребенка. Нежизнеспособный. Не способны фактически. Семья сама не сделала всего того, что нужно было для этого ребенка, для этой мамы. Как оказывается, ваша сестра была больна, серьезно больна. Наши пациенты далеко не всегда знают о существовании тех или иных проблем, болезней, которые имеют скрытое течение. Но чем она была серьезно больна? Mm -hmm. У нее был э, вот утренний хронический гайморит. породили не знала ничего, не знал ничего и человек. И само это э, вызвало такой стресс. Взагали наше медицинское законодательство потребует коренной переработки Щоб захист прав пацієнтів і лікарів так само був на належному рівні, суспільство не може чекати, доки у держави дійдуть руки до зміни медичного законодавства. Люди хворіють, жінки народжують, життя йде своєю чередою. Права пацієнтів це стосується кожного, це наші власні права, і їх захист наша справа. Відчуваючи несправедливість, захищайтеся, і ви будете праві.